Теперь мы знаем, каким образом Нигону и Иофолу удалось захватить Эрафию. Пройдя через сеть подземных туннелей, вырытых воинами Верховного Лорда, они одновременно ударили превосходящими силами по нескольким городам. Только благодаря народному ополчению полстраны избежало захвата. Мы определили главный рукав, по которому их войска движутся из Нигона в Эрафию. Он прорыт под океаном и выходит на берег в наших землях. Бракада и Авли отправили нам в помощь своих солдат. Надо разгромить криганцев и нигонцев на земле Эрафии и выгнать их через туннели назад, на берега Нигона, навсегда.